Подходи поближе. Господа, вот прям, вот я этого не делал, но я прям уверен, потому что я чувствую, какое качество сборки. Я сейчас, смотри, вот у меня руки согнуты, видите, связки напрягаются. Давлю со всей силы. Могу даже постучать. Еще поближе подойди, чтобы слышно было, что тут ничего не хрустит. Куда еще надавить? Ни одного хруста нет. Ой, я аж запыхался немножко. Это говорит о том, что, господа, если это китайский автомобиль, не факт, что от него пахнет чем-то низкосортным. Наоборот, господа, они сейчас доказывают то, что немцы последние лет 10 ковыряются в носу. А ребята за 3-4 года подняли